П'ята година ранку. Перший літній ранок ще тільки-тільки вступає в свої права. Випускники Опришківської школи зустрічають ранок дорослого життя саме тут, на перехресті доріг, доріг, які зовсім скоро поведуть кожного з них в різні куточки країни. Це буде завтра, а сьогодні, саме в ці хвилини, випускники 2015 року ще єдині, нероздільні і мають право бути разом як рідня до світлого дня. Давай, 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 не давай, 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 давай,

Да, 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 да. Да, да, да. Да, да, да. Да, да, да. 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 Да

И сегодня стая сегодня разлетится, разлетится Каждый в свой большой полет Родители мои глаза блестят Они за нас тревожатся, грустят Еще вчера нас первый класс вели Ну а сегодня мы выпускники Учителя, спасибо, скажем мы. Читать, писать учили нас. Они вы нас за все простите. В этот час всегда любить и помнить будем вас. новой жизни поворот вам не стоит торопиться Мы уже не птенчики, мы птицы И сегодня в стая разлетится Каждый в свой большой полет Школьный выпускной звенит звонок Кончился последний наш урок Жизни поворот, повзрослеть не стоит, торопиться. Мы уже не птенчики, мы птицы, и сегодня станет разлетится. Каждый в свой большой.